Ребятки, выучили песенки про зиму, да? Давайте сейчас споем про зиму, про снег, про саночки. Пойдем хорошо. Что за гостья к нам пришла? Так нарядно, так стройна. Наверху звезда горит, а на ветке снег блестит. Вся она в иголках. Что же это, ребята? Елка. Молодцы, молодцы. Так, Вика, расскажи, пожалуйста. Она для нас. И мы летим на елочку, и нам всего там весело. Ириночка, молодец. Так, и Ириночка у нас еще. Ирина, где у нас? А, Ирина, давай еще стишок, да? Так, будем весело. Короче, будем. Что? Всем подарочку. В гости. Ребята, а почему это наша елочка не горит огнями? Давайте дружно скажем ей: елочка горит. Давайте все вместе. Елочка горит. Давайте. Елочка горит. Мясо и я кушал, и лёд, и я слышал.
сюрприз. Есть сюрприз для папы, есть сюрприз для мам. Огромный самый-самый для тебя, малыш. Огромный самый-самый для тебя, малыш. Разве Новый год без елочки бывает, не бывает? Елка знает все, о чем малыш мечтает. Все, все, все. Этот праздник целый год мы ждем. И вот двери в сказку открывает Новый год. Новый год. Двери в сказку открывает Новый год. Ты под елочку присядь, не поленись, не поленись. Там под веточкой пушистый сюрприз, сюрприз. Несомненно, это добрый Дед Мороз. Нам подарки новогодние принес. Нам подарки новогодние принес. Мяс.